Приветствую, канал Момент. На снятии предыдущего видео этот звук уже был. Честно говоря, и пару месяцев назад тоже. Устал я его слышать на низких скоростях, когда, можно сказать, крадешься. Решил поехать на диагностику, дабы уже нашли проблему и начали ее исправлять. По итогу конкретную причину не нашли, но мастера начали предполагать, что там могло выйти из строя. Как итог, сказали поменять рычаг верхний, так как, скорее всего, уже начали плохо себя чувствовать сайлентблоки и шаровая опора. Услышав эту информацию, заказал новый рычаг. Через несколько дней подъехал, мне заменили рычаг и еще один, который я купил дополнительно. Радостно уехал от мастеров, думая, что проблемы больше не будет. Как я ошибался. Все так же при малейшей скорости стук появлялся. Вернулся назад, попросил провести еще раз диагностику. Что сказали поменять еще. Заднюю стойку стабилизатора с двух сторон, втулки стабилизатора. Опять же, вот это, вот это. Так, дальше. Рулевой наконечник. Ну и больше акцента ни на что не было. Пообщавшись с ребятами с группы Галант, все как один сказали, что это нижний кривой рычаг, а именно шаровая опора вышла из строя. Услышав это, поехал на СТО, где попросил снять насильно этот нижний рычаг и быть спокойным. Что мы увидели? Этот стук был из-за шаровой. Решил не брать новый рычаг, а повезти на реставрацию. Сказали, будут делать пару дней. В период, когда реставрировали рычаг, лопнул еще и патрубок. Вытек антифриз. На последних порах доехал до ближайшей парковки и оставил машину там. А уж после звонка, где мне сказали, рычаг готов, а это плюс-минус 2-3 дня, купил воды, залил в радиатор и дополз до рычага. Все четко. Далее до СТО, где мне начали менять те детали, которые были куплены заранее. А именно стойки стабилизатора, втулки стабилизатора, рулевой наконечник, патрубок и рычаг. Как итог, после замены стук пропал, и мы радостно, довольно катимся дальше. Но при этом осознаем, что если бы мы начали лезть там, где надо, проблема бы решилась раньше времени и не пришлось докупать все остальное.